Пик или самолет? Дилемма в последнее время очень частая. Раньше пик был притчей низкого качества. А теперь самолет догнал сдвигами сроков сдачи и информацией в медиа по поводу возможности банкротства. Что же выделяет самолет? Высокая оценка по мультипликаторам, сильный рост бизнеса, хорошая рентабельность, дивидендная доходность. Что выделяет пик? Стабильные финансовые показатели, крупнейший застройщик с отличными площадками для строительства, иногда даже лучше, чем у многих. Закрытость коммуникаций с инвесторами вызывает здесь определенные опасения. Это я про пик. Условия покупки у самолета всегда были круче и лучше, чем у пика. Так что кого выбирать из застройщиков, решать вам.